Вот состояние перемычки. Покрыта ржавчиной. Нижняя часть морозильной камеры также туда же раздувается немножко металл. Индезит. В 134 году не работает холодильное отделение. Перегородка проржавевшая, где контур обогрева проходит, поэтому приходится его исключать. Скрываем систему. Газа практически нет. Сейчас распаиваем трубопроводы. Петли обогрева. Ставим кусок трубы для компенсации. Так как конденсатор маленький, может быть перегрев жаркую погоду. Теперь тоже ставим новый. Может, неправильно я понял. Так вот, пайки приготовлены, все, патрубок сделаем для соединения конденсатора с трубкой. Фильтр, все, направочный патрубок. Опять же спаиваем. Стык медь, сталь, серебром появится.
Что, уже идет? Всё. Так, все, вдеваем муфту Ганзена, подключаем на вакуумирование систему. Упала лошадка? Да, упала. Ух, она лошадка. Так, сейчас холодильник в режим вышел почти. Нужно прессовку делать. Все. Ремонт закончен.